С вами Белякова Алла. Мы в самолете летим в Грецию. Дали такую еду нам. Здесь кошерная еда, а у нас обычная. Ну и вот, и это греческая авиакомпания, которая называется Aegean. Хорошая авиакомпания. Сейчас я вам покажу, что тут нам дали. У каждого такой индивидуальный подносик. Это выпечка, она замечательно пахнет. А это тут дыня. Дыня, грейпфрут, апельсин. Так, а это что? Это что такое вот это? Это такой казинак с кунжутом. Ну, это булочка теплая. Представляете, так, это масло, это джем, а это мы попросили и нам дали вино. Мы решили поменяться с моей Наташей соседкой. Я взяла красное, Наташа белое. И мы сейчас будем дегустировать. Я, правда, не пью, но хочется пить после еды в аэропорту. И вино лучше всего утоляет жажду. Вот это наш самолет. А это стюарды. Нельзя, да? Сори. Водички можно водички?